Надо гантели тягать и, блядь. Тренироваться надо просто, Дима. Кого? Другие мышцы. Тренироваться надо. Такие красивые, блин. Да, новенькие. Они все поначалу красивые. Да. У меня тоже китайчик был такой красивый, сейчас уже, блин, поставил эндуровские колеса полнокровные, 18-21, он же типа мотар. Ну такой мотор, что и не эндуро, и короче не пит, блядь, и не на трек на нем, и никуда, знаешь, только этот по лесу. Он прикольный, я... Мне понравилось. Прикольный, он, блин, 200-очка, но он такой, ну, своеобразный. Что? Нога внешняя. Висит. Идешь в повороте, нога вообще аж потрушивает ее. Прижми ближе к баку. Одно руление, одно торможение. У тебя в дуге, ты в этой дуге 2 раза открываешь, закрываешь газ. 1 раз открыл, 1 раз закрыл. Плавно все сделать, не спеша. Подумай сейчас. Да. Распрямил там, где я стою. В одно касание приехал, остановил. Да, ну. В одно. Плавно. Давай еще. 5.
Прям уже вот так держал. Прошел вот на касание, но вот так вот висел прям крепко на руках. Лучшим? Я бы загрузил. Давай, да. Да, нормально, все, ты забился, все Не, нормально. мягенько. Там низко было. Сильно, да, выложил его.